Представляю новую версию модуля плавного пуска вентилятора автомобиля. Версия модуля V4. В этой версии у нас появилось еще и реле. Она при достижении максимально выдаваемой мощности полевиком подключается параллельно еще и реле. И отключается сам полевик. Таким образом, полевик больше не будет греться у нас. Максимальный ток 10 ампер, потому что реле стоит на 10 амперное. Если поставить 16 амперное реле, модуль теоретически должен выдержать и 16 ампер. Это 200 ватт у нас. Первый тест. Вот у нас плавно запускается. Вот, подключилось реле, можно посмотреть по светодиоду. Это у нас с джампером. Сейчас удалим джампер, и плавный пуск будет в течение 20 секунд уже. Запускаем. Вот, максимально выдаваемая мощность сейчас 8 ампер. И сейчас повысим напряжение до 16 вольт. И при 16 вольт ток потребления должен быть где-то около 10 ампер. Это у нас 160 ватт. Немножко уберу лампу. Вот у нас 9,5 ампера. При этом транзистор вообще холодный, потому что переключается на реле. Вот сейчас реле включенное. Все.